Сергей, вы готовы к Готов. сплаву по горной породе, порожистой реке? Я готов. Вы ничего не боитесь? Вы ко всему готовы? Все кто-нибудь что-нибудь боится. Да, но мы ничего не боимся. Это наша надувная байдарка. Каньон, вольный ветер. Это юноша с веслом. То есть я. И мы на реке. Как называется река? Люлих. Люлих. Город Палях, река Люлих. Поехали.